Всем хочу сказать доброе утро. Время 6 часов 41 минута. И сегодня у нас 10 августа, пятница. Уже пятница. Вот почти прошла неделя. Холодно. Не скажу, что совсем 20. Прохладненько. Прохладно. Так вот у меня всегда начинается утро. Смотрю, какое число, сколько градусов в доме и что у нас на улице. Голубое небо. Как дежавю. Каждый день одно и то же. Такая моя жизнь. Дежавю. Бонни еще здесь нет, она дрыхнет у меня в комнате. Вот. Просто хочу сейчас выйти за водой. Чайник поставить, воды нет. Так что пошла за водой. Без Бонни. Здесь, как всегда, игрушки. Ребятки играют в игру. Сидят. Все перевернуто. Я вчера что-то вечером не посмотрела. Вот. Не знаю, что обувать. Наверное, галоши утром. Там сыро. Скорее всего, роса. Дождя не было. Скорее всего, роса. Общество чистых тарелок, как я всегда говорю. Чистота и порядок. Вчера был маленький ежик. Такой хорошенький. Ой, как хорошо. Не холодно. Средне так. Сюда прохожу утром. Смотрю, что у нас на участке. Витюшка вчера он уже вырезал. Смотрю эти, я не знаю, как они правильно называются. Купили мы вчера профнастил 300 на крышу. В общем, дровница будет капитальная. Они хотят оттянуть сеточкой, не знаю. Может быть, сетку купим. У нас остался такой вот маленький кусочек. Это ребята брали, балкон закрывали. Это они просто для пробы воткнули. Может быть, сделаем сеткой. Посмотрим. Будет легкая. Пока еще не знаю. Витюшка молодец. Все сделано очень аккуратно и грамотно. Умничка. Мой умничка. Птички поют. Птицы поют, небо голубое. Что надо человеку? Воздух, природа. Вот вода уже чище гораздо. Ну, не знаю, холодно. Даже пробовать воду не буду. Холодно. Вот люблю вот это время. Это мое. Это вот именно мое время, которое могу посвятить только себе. Это я уже говорила. Утро и вечер. Утро, когда все еще спят, не проснулись. И вечер, когда все уже спят. Сижу. Воспоминания. О чем-то думаю. Это уже мое время. Я вчера, когда ехала в машине, показывала, что уже все приближение осени ощущается. Вот прям уже все осень на пятки наступает. Я просто смотрю вот даже на соседнем участке. Вот уже такая трава уже. Уже все желтое. Вот
то, что мы не доделали, это с этими березами. Не знаю. Зять приедет, может быть, успеет, не знаю. Хотя бы вот эту вытащить отсюда. Ее надо допилить и вытащить. И вот эту положить и тоже распилить и вытащить. Вот. Вот так. Кстати, на веранде тикают часики. Так тихо-тихо. А солнышко он там встает. Его еще толком не видно. Где-то на уровне вот крыши. Вон она. Растопила камин. Вот сижу, греюсь. Так хорошо. Сейчас налью чашечку кофе и посижу здесь. Просто так. Посмотрю на огонь. Так хорошо. Ходят здесь такие, гуляют. Чего, мой хороший? Сегодня просыпаюсь, мы вчера картошку купили. Стоит в мешке, в таком бумажном, большом. Вот. Ну, все рассыпано по всему коридорчику. Вот. Чайник вскипел. Сейчас кофе себе сварю. Вот, кофе сварила. Опять просто можно спокойно сесть, посидеть и посмотреть на огонь, попить кофе. Рядом Бонечка, там где-то Тишка рядышком. У меня же сын проснулся. Я говорю, ты что так рано? Он говорит, не знаю, что-то не спится. Встал. Время еще 7 нет. Вот Тихон пришел. Вот так. Утро. Утро, камин. Боня, Тихон. И огонь. Просто огонь. Смотришь, так хорошо, тепло. Очень тепло. И Боня со своими коготочками. Топ-топ, топ-топ. Вот она. Топ-топ, почему? Сейчас накашляюсь, что чашка упадет. И готовлю сегодня суп с клёцками. Здесь уже приготовила тесто для клёцок. Здесь лук с морковкой уже попассеровала. Здесь уже варится картошка, морковка и сладкий перец. Вот пока все у меня варится. Сейчас закипает. Здесь так все долго варится. Дома, ну, раза в 2 точно быстрее. Я имею в виду в городе, в Москве. А здесь прям это что-то. Стоишь, очень долго ждешь, пока вот это все закипит. Это очень-очень долго. Так что вот так день продолжается. Время уже 11 часов дня. Ну, еще пока утро, только начало. Начало дня. Кстати, тепло. Зря я сегодня топила. На улице тепло. На солнышке очень тепло. Ну, хоть чуть-чуть. Кстати, солнце такое какое-то странное. Уже другие лучи. Ну, осень. Все-таки скоро-скоро осень. Прям чуть-чуть осталось. И будет осень. Мое любимое время года. Обожаю осень. Вот. Так что варим сейчас суп. Мои там чирикают. Арсюшка с Тимой чирикают. Это здесь вот у меня вот такое розовое царство. Кто сидел? Конечно, София сидела, играла. И вот сейчас я просто открыла комментарии, которые у меня были вчера на канале, о которых я говорила именно в видео. Ну, вот я передавала приветы всем, называла имена. И сейчас я открываю, и вот, знаете, смеюсь, просто вот смеюсь. Вот это Инна, которая мне писала здесь,
И следом же был комментарий от Ольги Ивановой. Они удалили свои комментарии, и теперь их нет. Видите, как вот пишут, да, бред разный, а потом прячутся. Прячутся, удаляют свои комментарии. Вот, представляете? Вот так. Их нет. Их нет, этих комментариев. Я сейчас просто что-то стала смотреть. Чисто случайно перечитывала, сидела комментарии, и вот такой вот на такой наткнулась, что ни одной, ни второй нет, а может быть это была одна, кто его знает. Так что вот так. Так что мы писать всем умеем. А когда вас показывают вот так, вы сразу прячетесь. А нам писать можно всякую бредятину. И мы должны все это глотать. Ну, нет уж. Нет уж. На моем канале не было никогда грязи и не будет. В следующий раз просто буду блокировать и удалять. Вот так. Так что я сама не блокировала, не удаляла, они сами удалились. Спасибо вам. Спасибо. Вот так. Так что живем дальше, девчонки. Все хорошие остаются с нами, а плохие сами убегают, как крыса с корабля. Попутного ветра вам. Ну, суп готов. Вот такие клёцки получаются. Вот такие хорошенькие. Ребята их любят. Вот так сколько их здесь. Так что всем приятного аппетита, кто сейчас будет обедать. Вот ребята уже накрыли крышу. Иришка наверху сидела. И все вот это делала, прибивала. Вот. Вот. Осталось совсем чуть-чуть, и будет дровница готова. Вот здесь кому хорошо. Вот. Спинку мы подставляли раньше. Спинка уже загорела. Теперь мы пузо подставляем. Чтобы теперь пузо загорало. Вот и боже мой. Бонька здесь лежит. Вот сварила кофе. Открыла мороженое. Теперь можно хоть спокойно посидеть, попить кофейку, съесть мороженое. Время же почти пол-первого дня. Как-то так вот немножко устала. И просто посидеть. Ребята играют. Такая тишина в доме. Только сын там вроде стругает доски. Вот. День продолжается. Вкусный, вкусный. Мороженое, кофе. Обожаю. Кошечка пришла на обед. Я ей уже отдала все, что мне осталось после крылышек. Все съела, вплоть до костей. Вот у меня остались макароны с печенкой. Все ей отдала. Сидит тут, кушает. Жалко так. Она такая худенькая сейчас. Она уже подпускает к себе спокойно, ее гладишь. Мне так жалко ее. Ну, конечно, я понимаю, что всех не пригреть, не обогреть, но все равно очень-очень жалко. Не знаю, видно ее в камеру четко или нет. Не вижу. Вот. Так что, в общем, пришла покушать. Вот мы сейчас с Софийкой ее гладили. Она такая чистенькая кошечка. О, моих приехали, за хлебом ездили. О, молодцы. Пришли два ежика. Светло, а они уже приходят. А их что, две? Тихо. Хрюкают. Да, Хрюкают. Ругаются. Нет, они ругаются. Ругаются. Приказали. Да, я вижу стрекозу. Они ругаются. Чуть-чуть? Ругаются. Еще нюхай.
Ну где ж такая? Убежала. Улетела. Вон она летает. Такая зеленая. Нет, уже вечер, стрекоза летает. А обычно вечером приходит маленький. В 2 раза меньше вот этих. Да. А этот большие. Не понравилось, убежал. Испугалась. Поругал. Поругались они. Выгнал. Вон туда за туалет ушел. Туда ушел. Этот кушает. А этот кушает, да. Ты хорошенький. Вот такая. Они еще туда летают. Так интересно. Я боюсь. Они туда. Господи, стрекоза, ну откуда вот она? Ну, как в прошлый раз. Ну тогда днем она летала. Это днем, это вечером. Такая большая, зеленая. Ну, да, это была зеленая, там Она просто. такая. А я решила это вынести, поесть то, что мы не доели в ужин. А здесь они уже едят. Да, один уже убежал. Убежал, потому что им поругались. Он убежал. А этот сидит один в одиночку, лопает. Ему так много всего. Лопнешь, Нет, ему будет хорошо. пока с колобком. Он и так как колобок. Колобок, колобок, я тебя съем. Вот это же ушел. Да, он убежал, он туда. А это так и летает, смотри, как у нас. Его на шату. М? Его шату. И цветы. Только нектарный. Нет, я ее не поймаю, в кадр нет. А Она... здесь кишка. Какая киска? Не киска. Ты что? Все, уходит, все, ушел. Объелся. Все, ушел. Их 2 было, Арсюш. Куда один ушел? Один за туалет ушел. Или под туалет. Здесь такая. Они поругались. Такая. 2 ежа поругались. Еду не поделили. Еду не поделили. Да. Да, стрекоза. Завтра покажу, что здесь сделали ребята. Сейчас уже вечер, и особенно-то ничего не видно. Так, чуть-чуть. Почти готова наша дробница. Надеюсь, завтра все они доделают. Нет, не буду показывать. Это бесполезно, ничего не видно. Уже закат. А время сколько? Сколько у нас времени? Сейчас посмотрю. Без 15:09. У Арсения батут ночной, вечерний. Ай, Арсюшка. Помылся и на батут. Супер. Вот. Ну, еще солнышко совсем до конца не село. Но уже вечер. Сразу прохлада. Сразу же прохлада. Даже не прохлада, а холодно. Днем было сегодня жарко. В беседке у нас было 30. В общем, жарко. Вот. У нас сейчас под вечер закончился газ. Газовый баллон. Хорошо, у нас в запасе есть. В общем, надо ехать. Теперь заправлять. Это в сторону Куровской. Раньше было ближе гораздо. Теперь там не заправляют газовые баллоны. Только кажется, бензин и все. Вот. Люблю так пройтись вечером по этим дорожкам, по плиточкам. Так хорошо. Хорошо, тихо. Я говорила, что у меня самое хорошее время это утро, когда еще все спят, и вечером, когда уже все спят. Ну, пока еще не все спят, но все равно уже все сделано, все накормлены, посуда помыта, все чисто. Теперь можно,
каких там полчаса уделить для себя. Для себя, любимой. Вот. Вот что там делают. Крики, вопли. Пока еще у нас ничего не горит, я еще не включала здесь свет. Я сегодня заметила, что чем ближе к отъезду домой, тем больше не хочется отсюда уезжать. Не знаю почему, всегда так. Потому что больше на так долго мы уже не приедем. Поэтому, кстати, очень хорошо провели время. Пролетел вот пока месяц мы здесь. Мы приехали 6 июля, а сегодня 10 августа. Ну, чуть-чуть больше месяца мы здесь. Сделано дел очень много, просто очень много мы в этом году всего сделали. Мы молодцы. Молодцы мои ребята. Они просто молодцы. Вот. И хочу сказать всем огромное спасибо за комментарии, за понимание. И на этом, наверное, все. Буду закрывать этот влог. День закончен. Всем пойдут отдыхать. И, как я всегда говорю, это один день из моей жизни. Вот такой, какой он был сегодня. И всем счастья, добра, удачи. Прекрасного всем хорошего настроения. Впереди выходные. Желаю, чтобы вы все провели эти выходные замечательно, чтобы они у вас запомнились. Надолго-надолго. И всем говорю пока. Пока-пока. И до новых встреч на моем канале. Пока.